Всем привет, вы на моем канале. Сегодня будет 5 фактов обо мне. Итак, давайте начнем. Первый факт. Мне говорят, что моя внешность странная. Я тоже так считаю. Не знаю почему. Второй факт. Я хожу на рисование, потому что я люблю рисовать. Ну, логично. Третий факт. У меня есть младший братик. Он намного меньше меня. На 11 лет. Четвертый факт. Я люблю рукоделие. Я хочу научиться особенно шить на машинке. Шить люблю еще. Я делаю своими руками открытки очень красивые. Сейчас я вам их не покажу, потому что я их уже подарила. 8 марта. И пятый факт, это последний. Я живу в селе, но хожу в школу в город. То есть я езжу на машине. Вот и все 5 фактов обо мне. И на этом наше видео заканчивается. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. И не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. Всем пока!